Стою на флишетике недалеко от Бессарабского рынка. А, Здесь находятся два лагеря. Наиболее громкий – это лагерь, который просит в Свою очередь. Тимошенко. Кабинет министра Николая а, лагерь, Вы его видите сейчас? вести напряженные переговоры о его изменении. А? Дорогие друзья, Тимошенко я Юсиф руководитель департамента безопасности общего.

Между ними небольшая полоса нейтральной территории. И нанесло огромнейший ущерб национальной экономике нашей с вами страны. Продавцы сказали, что это уже несколько месяцев долбит по ушам. Подозревает коррупционера номер один в нашей стране. То есть гражданку Юлию Тимошенко. А народ ходит мимо мирно. На Всем привет из киево. Киева.